Я никогда не думала, что после 30 жизнь может так внезапно изменить ритм. Мой муж Виталик устроился на вахту в Павлодар, хорошие деньги, но редкие встречи. А я, чтобы не сойти с ума в пустой квартире, переехала на время в небольшой частный дом его родителей в пригороде Минска, в Заславле. Тихо, спокойно, зелень за окном и гудящие пчелы на малине. Все вроде идеально, если бы не он. Свекор Иван Петрович. Вдова уже 7 лет. Подтянутый, с аккуратной бородкой, запахом кожаного ремня и табака. Никогда не лез в разговор, говорил мало, но как-то по-мужски четко. Даже «доброе утро» от него звучало так, что мурашки по коже. Смотрел мимо, но ощущение, что насквозь. В первый день я вышла на террасу босиком. На мне была легкая рубашка мужа, белая, тонкая, почти прозрачная на солнце. Под ней — ничего. Мокрые волосы липли к шее после душа. Я только хотела взять чашку чаю, когда заметила, что он сидит в шезлонге, вроде бы читает газету, но страницы не перелистывает. «Чай будете?» — спросила я, чтобы не казаться дурой. «Угу», — только и ответил он, не отрывая взгляда. Я зашла на кухню, сердце било сильнее, чем обычно. В зеркале мелькнуло мое отражение, обнаженные бедра выглядывают из-под рубашки, соски четко видны под тканью. Улыбнулась сама себе. «Что ты делаешь, Алина?» — промелькнуло в голове. Но ответ уже был. Через пару дней, когда свекровь уехала к сестре в Гомель на неделю, атмосфера дома поменялась. Мы с Иваном Петровичем остались вдвоем. Я ходила по дому в длинной юбке на запах и майке без лифчика, летом так удобнее, говорила я сама себе. Но знала, что его взгляд иногда задерживается. Особенно, когда я наклонялась за кастрюлей, а ткань юбки слегка распахивалась, открывая край бедра. Он не комментировал. Только однажды, когда я доставала белье из машинки, тихо произнес: «Девка ты, опасная». Я резко выпрямилась, сердце замерло. Он стоял за моей спиной, близко. Слишком близко. «Я, сноха», — выдохнула я. Но голос дрожал. «А я не святой», — прошептал он и ушел. В ту ночь я долго не могла уснуть. Пальцы сами скользили по телу, ощущая, будто его взгляд все еще на мне. Я вспомнила, как он держал топор на дровах, как его рубашка натягивалась на сильной груди, как он смотрел, будто уже владел мной. Я сжала бедра и чуть слышно застонала, не в силах остановиться. На следующее утро я надела сарафан с открытой спиной и тонкими бретелями. Без нижнего белья. «Жара же», — говорила я. Но когда он вошел на кухню и провел взглядом по моей спине до поясницы, я поняла, он все понимает. Но молчит. Игра началась. Без слов. Без прикосновений. Но с каждым днем в доме становилось теснее от напряжения, которое можно было резать ножом. Я видела, как он стискивал пальцы на чашке, как медленно облизывал ложку с вареньем, как задерживал дыхание, когда я проходила рядом. И однажды я задержалась дольше обычного, возле него, на кухне, в тишине. Я поднесла чашку к его губам, наклонившись слишком близко. Его дыхание стало слышно. Он не отстранился. И только тогда я поняла, назад пути уже не будет, после того утра все изменилось. Мы не говорили об этом. Не пересекались словами, взглядами, ничего лишнего. Но воздух между нами стал вязким, как сгущенка, которую я варила на кухне. Он загустевал особенно сильно, когда я надевала платье в облипку, то самое, зеленое, с вырезом на спине, в котором я шла когда-то на свидание с Виталиком. Теперь я ходила в нем босиком по деревянному полу, по дому, где вместо мужа был его отец. Однажды днем я услышала, как Иван Петрович колет дрова во дворе. Вышла, будто бы ненароком, с подносом лимонада. Платье без белья, волосы собраны в небрежный пучок, серьги-капли качаются от каждого движения. Я подошла к нему сбоку, наблюдая, как мускулы напрягаются под рубашкой. Он вытер лоб, взглянул, глаза будто скользнули по мне и остановились на бедрах. «Не жарко тебе так?» — спросил он глухо.
А тебе? Я слегка приподняла поднос, лимонад звякнул в стаканах. «Мне очень жарко», — сказал он, и я почувствовала, как сердце сжалось. Мы стояли в тени груши. Ветер качал листву, а я чувствовала, как ткань платья липнет к телу от жары и от того, как он на меня смотрит. Мы пили молча. Он смотрел, как капля скатывается с моего подбородка по шее, к вырезу. А потом просто поставил стакан и пошел в дом. Я за ним. Он шел медленно, будто знал, что я за спиной. Я босиком, на цыпочках. Мы вошли на кухню. Я положила руку на спинку стула и почувствовала, как он подошел вплотную сзади. Тишина. Ни звука. Только дыхание. Он не прикасался, стоял очень близко. И этого было достаточно. Я не выдержала. «Тебе нельзя», — шепнула я, не поворачиваясь. «Знаю. Я замужем. Знаю. А ты мой свекр». И я повернулась. Его лицо было рядом. Сильное, загорелое, с легкими морщинами у глаз. Он дышал неровно. Я видела, как двигается его кадык. «Если я тебя поцелую, мы не вернемся назад», — сказал он тихо. Я кивнула. И он поцеловал. Нежно. Спокойно. Но с нарастающим голодом, будто ждал этого вечность. Его руки обхватили мою талию, а мои пальцы сжались на вороте его рубашки. Мы целовались, стоя у стола, пока пол под ногами казался зыбким. А потом он резко остановился. «Стоп», — прошептал, — «я не хочу делать это в кухне». «Не с тобой». «Не так». Он ушел в свою комнату, оставив меня с пульсирующим сердцем и дрожью в коленях. Я прижала пальцы к губам, они были горячи. В ту ночь я снова не спала. В тонкой футболке, в кружевных трусиках, лежала, глядя в потолок, прислушиваясь к каждому шагу в коридоре. Он не пришел. Но наутро он ждал меня в огороде. С 2 чашками чая. На лавке под яблоней. «Ты все еще хочешь?» — спросил он прямо. Я не ответила. Просто села рядом. «Только пообещай мне, не играй со мной. Если мы начнем, пути назад нет, Алина». Я медленно кивнула. И почувствовала, как он положил руку на мою коленку. Тепло. Уверенно. Легко сжал и отпустил. И ушел. С каждым днем между нами становилось теснее. В доме, в пространстве, в взглядах. На мне была летняя юбка с пуговицами спереди и укороченная блузка, через которую просвечивали соски. Он мыл машину во дворе. Я принесла полотенце. И осталась. Смотрела, как вода льется по капоту, по его предплечьям, по шее. Он выпрямился и сказал: «Ты знала, что я чувствую, когда ты вот так на меня смотришь?» Я не ответила. Просто отвернулась. А он засмеялся. В ту ночь он постучал. 2. «Можно?» — спросил он сквозь дверь. «Да». Я стояла у окна в ночной сорочке с тонкими лямками. Он зашел. Мы молчали. И когда он подошел ко мне сзади, я не обернулась. Он провел ладонью по моим плечам, медленно, потом, по руке, ниже, до пальцев. Его прикосновения были легкими, почти невесомыми. Он поднес их к своим губам и поцеловал. 1 раз. Долго. «Я все еще не прикоснулся к тебе по-настоящему», — прошептал он. Я обернулась. И сказала: «Тогда начни». Той ночью он не спешил. Мы лежали на кровати не как любовники, а как двое, которым давно было слишком тесно в своих ролях. Я в легкой пижаме с кружевами, он в хлопковой майке и домашних штанах. Свет в комнате был приглушенный, лишь от лампы у кровати.
Он провел пальцами по моей щеке. Медленно. Потом по ключице. Его руки не спешили. Я чувствовала, что он изучает, будто запоминает каждую линию тела. Мне было тепло и страшно одновременно. Но больше сладко. Внутри все вибрировало. Он не сорвался. Не перешел черту. «Ты дрожишь?» — шепнул он. «Потому что боюсь». «Меня?» «Нет». «Себя». Он уложил меня на подушку, накрыл пледом. Не прикоснулся больше. Только положил ладонь поверх моей, и мы так уснули. Долго. Рядом. Тихо. Наутро мы вели себя, как будто ничего не было. Он читал газету, я резала персики. Я была в домашнем платье до колен, босиком, с распущенными волосами. Он глянул, когда я тянулась на верхнюю полку. Скользнул взглядом по икрам, я чувствовала. Но снова ничего. Так проходили дни. Мы касались друг друга мимолетно, в дверях, на кухне, на веранде. Иногда он задерживал руку на моей спине чуть дольше обычного. Иногда я специально наклонялась, когда ставила чашку. И вот в один из дней пошел дождь. Сильный, с ветром. Электричество вырубилось. Интернет тоже. Я стояла у окна в сером свитшоте и носках, внизу — короткие шорты. Он принес свечи. Одна свеча, 2 человека, 1 комната. «Скучно», — сказала я, бросая подушку ему в грудь. «Ты как ребенок», — усмехнулся он. «А ты, как старик». Мы смеялись. Давно не смеялись. А потом замолкли. Он сидел на полу у дивана, я легла рядом. Легкий плед, его ладонь на моем бедре. Еле заметно. Но она там была. Я положила голову ему на плечо. «Знаешь», — сказал он, — «я ведь помню, как ты впервые пришла в этот дом. В белом сарафане, с косичками. Тогда ты казалась такой, далекой. А теперь...» Он не договорил. Его пальцы сжали бедро чуть сильнее. «Теперь что?» «Теперь ты не девочка. И я не просто отец твоего мужа. Я мужчина. И я давно тебя хочу». Я не ответила. Просто медленно села, сняла с себя свитшот, осталась в тонкой майке. Он смотрел, как я медленно подвигалась ближе, так, чтобы наши лица оказались на одном уровне. «Я не девочка», — прошептала я, — «и я тоже хочу». Он не стал медлить. Схватил за талию и притянул к себе. Наши губы встретились, на этот раз без сдержанности. Мы падали в это, как в омут. Жадно, шумно, но в пределах дозволенного. Он провел руками по моей спине, опускаясь к пояснице, где майка обтягивала изгибы. Его ладонь нашла край шорт, но не зашла внутрь, просто провела по коже, будто дразня. Я выгнулась, глаза закрылись сами. Он прикусил мочку уха, прошептал. «Скажи мне «да», и я не остановлюсь». Я не ответила словами. Только прижалась сильнее, мои ногти вонзились в его плечи. Все тело дрожало. Фетиш медленных прикосновений, почти мимоходом он владел им. Он раздевал меня не руками, а дыханием. Ткань скользила, и я чувствовала, как пульс отзывается внизу живота. Он накрыл меня пледом, лег рядом и продолжал касаться, едва, деликатно. Каждое движение было как электрический ток. Он провел пальцем по линии бедра, по внутренней стороне. А я выгибалась навстречу, зная, что дальше он не пойдет. Сегодня нет. «Зачем ты все это делаешь, если не хочешь конца?» Прошептала я. Потому что самый сильный огонь — тот, который сдерживают. Утро было обыденным. Но я проснулась уже другой. Что-то в теле будто изменилось. Оно требовало продолжения, завершения, чего-то большего.
Я потянулась в постели, прижимая к себе подушку, и вспомнила, как его пальцы скользили по моим бедрам. Все было сдержанно, но внутри я уже не сдерживалась. Я встала и пошла в душ. Долго стояла под горячей водой. На мне была черная хлопковая майка и кружевные шортики, тонкие, полупрозрачные. Влажные волосы падали на спину. Я не сушила их. Вышла прямо так, влажный, с каплями, стекающими по лопаткам. Он был на кухне. В голубой футболке, в серых спортивных штанах, наливал кофе. Я подошла, молча. Он почувствовал мое присутствие, обернулся. И снова ничего. Только взгляд. Острый, хищный, но сдержанный. «Ты мокрая», — произнес он. «А ты все видишь». Он не ответил. Просто медленно провел взглядом по мне сверху вниз. Затем протянул чашку. Я взяла, пальцы коснулись. Он не убрал руку. Держал дольше обычного. Сердце застучало. Я знала, сегодня что-то изменится. К вечеру пошел дождь. Я была в красном халате на поясе, легком, струящемся, с кружевными вставками. Под ним только тело. Ходила босиком, слушала, как шумит ливень, как капли стекают по стеклу. Он вошел в комнату, остановился в дверях. «Сегодня ты выглядишь вызывающе. Сегодня я невестка, которой нельзя, но которая все равно хочет. Ты играешь с огнем, Алина. А ты не боишься обжечься?» Он подошел вплотную. Глаза в глаза. Я чувствовала, как он колеблется. Но потом, резко. Рывок. Пояс халата распущен, ткань разъезжается по плечам, и мои соски касаются его груди сквозь ткань. Он тяжело дышит. Я тоже. Я ждал, когда ты скажешь «хватит ждать». Я обвила руками его шею, прижалась. Он поднял меня на руки. Отнес в спальню. Положил на постель. Разделся до пояса. Его грудь теплая, кожа пахнет деревом, табаком и чем-то мужским, резким. Он прижался губами к моей ключице, медленно опускаясь ниже. Он не спешил. Каждый сантиметр, как поклон. Его ладони скользили по ногам, по внутренней стороне бедра, пока я не выгнулась от напряжения. Он знал, как довести, не касаясь. Просто дыханием, просто голосом. «Скажи, что хочешь». «Хочу». «Чего?» «Тебя». «Прямо сейчас». «Всего». Он снял с меня халат полностью. Я лежала под ним, открытая, влажная, дрожащая. Он касался груди, живота, паха, не задевая самое главное. Я извивалась, билась, как привязанная ленточка на ветру. И вот тогда, когда я уже не могла сдержаться, он лег рядом. Прижал меня сзади. Одной рукой за талию. Другой медленно скользнул вниз. Через кружево. Я ахнула. Он целовал меня в шею, пока пальцы играли с тканью, нажимая ровно настолько, чтобы сводило бедра. Я выгибалась назад, шептала, почти плакала от желания. «Сними», — выдохнула я. Он стянул шорты медленно. Слишком медленно. Оставляя ткань висеть на щиколотках. Я раздвинула ноги, почувствовала, как его пальцы входят внутрь, сначала один, потом два. Медленно. Глубоко. Он двигался, как будто знал меня всю жизнь. И все это время шептал. «Я думал, что сгорю от того, как ты ходила по дому. В этом платье. В этой майке. Без белья. Ты издевалась. Я просила, чтоб ты не сдерживал себя. Ну что ж. Теперь я не сдержусь». Он был внутри меня в ту ночь впервые. Не спеша. Не резко. Но до самого конца. Я чувствовала, как все тело превращается в точку пульсации.
Мы двигались в такт дождю за окном. В ритме грозы и дыхания. Я была теплой, влажной, раскрытой. И он весь мой. А потом мы лежали в тишине. И не говорили. Потому что все было сказано. Я проснулась рано. Свет от рассвета падал через занавеску прямо мне на лицо. Кожа еще помнила его прикосновение. Шея — его дыхание. Бедра — его движение. Все тело пело в тишине. А душа молчала. Потому что слов не хватало. Ивана Петровича рядом не было. Постель была пуста, но теплая. Я накинула рубашку, его рубашку, с запахом сигар и мяты. Вышла босиком. Во дворе он колол дрова. Все как всегда. Все будто бы вернулось на круги своя. Но я знала, нет. Ничего уже не будет прежним. Он поднял взгляд. И остановился. Не как вчера. И никак до этого. Что-то было в его глазах, тяжесть, тень, решение. Ты не должна была остаться, Алина. Я осталась. Потому что хотела. А теперь? А теперь я не знаю. Он подошел. Протянул руку, не дотронулся. Просто держал ее в воздухе, как будто боялся, что прикосновение разрушит все. Мне 52. Ты замужем. Я отец твоего мужа. Я взрослая. И я все понимаю. Ты не понимаешь. Это невозможно. Жить после этого, вместе, как? Я почувствовала, как внутри поднимается что-то горячее. Боль. Гнев. Или любовь, которую рано назвали грехом? А ты пожалеешь. Он не ответил. Только вздохнул. Очень медленно. Как будто сдул с груди невидимую тяжесть. Той же ночью все произошло, как в плохом кино. Муж вернулся. Без звонка. Без предупреждения. С чемоданом и усталым лицом. Сел на диван, включил телевизор, закурил. «Сюрприз», — сказал он. «Ты раньше должен был быть только на следующей неделе». Уволился. Достало. Вернулся. Скучал. Я замерла. В кухне. Со стаканом в руке. А за моей спиной в коридоре Иван Петрович. Он услышал. Все понял. Быстро. Быстрее, чем я. Его глаза встретились с моими, и я увидела там, сделай вид, что ничего не было. Следующие дни стали пыткой. Мы притворялись. Снова сноха и свекор. Тарелки. Ужин. Вопросы: сахар брать? Ты спала нормально? Все, как будто ничего. Но все не так. Он перестал задерживать взгляды. Я перестала заходить на кухню без бюстгальтера. Между нами вырос лед. Хрупкий, тонкий. И я ненавидела каждый сантиметр этой новой дистанции. В одну из ночей я не выдержала. Зашла в его комнату. Тихо. В пижаме. Со слезами. «Я не могу жить, будто этого не было», — прошептала я. Он встал. Не обнял. Только держал меня за запястье. Смотрел в глаза. «Значит, ты должна уйти, Алина. Из этого дома. И, возможно, из этой жизни. Иначе мы оба сгорим». Я собрала вещи рано утром. Виталик еще спал. Иван Петрович стоял у калитки. «Куда ты?» «В Гродно. К подруге. Нужно подумать». «Я подожду», — сказал он. «Не жди». «Алина». «Да». «Я все равно буду ждать». Я села в маршрутку. Дорога плыла за окном.
У меня не было плана. Не было ответа. Только сердце, которое рвалось назад. Но разум впервые оказался громче. В сумке его рубашка. Я все еще чувствовала его запах. И, может быть, когда-нибудь я вернусь. Или нет. Но эта история. Она не закончилась.